Здравствуйте, смотрите в сегодняшнем выпуске. Туркменистан окажет гумпомощь детям, пострадавшим от паводка в Приморском крае. ВОЗ проведет для медиков Туркменистана серию семинаров. Флаг Туркменистана поднят на вторую по высоте горную вершину мира и другие новости. Туркменистан окажет гуманитарную помощь пострадавшим от паводка в Приморском крае Российской Федерации детям. Соответствующее распоряжение подписал президент Сердар Бердымухамедов. Учитывая произошедшие природные катаклизмы, глава государства предписал Министерству текстильной промышленности и Союзу промышленников и предпринимателей страны в сотрудничестве с благотворительным фондом по оказанию помощи нуждающимся в опеке детям имени Гурбангулы Бердымухамедова подготовить и безвозмездно передать соответствующие товары и продовольственную продукцию. В Туркменистане при поддержке странового офиса Всемирной организации здравоохранения с августа по сентябрь будет проведена серия семинаров по усилению эпидемиологического надзора за вакциноуправляемыми инфекциями, профилактике инфекций и инфекционному контролю в медучреждениях страны. Семинары будут организованы для медиков Туркменистана в рамках совместного проекта ВОЗ и ЕС по реагированию на COVID-19 в странах Центральной Азии. Сотрудники группы сервисных предприятий «Маринж-Геология» совершили восхождение на вторую по высоте горную вершину мира Чагари, где развернули полотнище государственного флага Туркменистана в честь приближающейся 32-й годовщины независимости. Чагари, также известная как К2, является второй по высоте горой в мире после Эвереста. Она расположена в горной системе Каракорум на границе Китая и Пакистана. Чагари считается одной из самых сложных для восхождения гор в мире из-за ее большой высоты, сложных погодных условий и крутых склонов. Министерство юстиции Туркменистана установило размеры и порядок оплаты за нотариальные действия, совершаемые частными нотариусами, а также за предоставление юридических консультаций, изготовление копий документов и оказание иных юридических и технических услуг, связанных с нотариальными действиями. С полным текстом документа можно ознакомиться на сайте, который вы видите на экране. Хакимлик Ашхабада объявил тендер на проведение работ по оформлению склонов мостов на пересечении проспекта Арчебиль с проспектом Капидак, а также с улицей Бекреве. Работы по оформлению склонов мостов должны быть выполнены в соответствии с техническим заданием, которое будет предоставлено участникам тендера. Тендер будет проводиться 18 сентября. Ознакомиться с техническим заданием можно в Хакимлике Ашхабада. В Милане на 81-м году жизни скончался известный итальянский певец и композитор Тото Кутунья. Он родился в 1943 году в итальянской провинции Тоскана. В 1965 году Кутунья организовал свою группу, в которой выступал ударником. Популярность его как композитора и певца начала расти в 70-х годах 20 века. Именно на это время пришлось написание песни «Если б не было тебя», которую исполнил Джо Дассен, и эта композиция прославила их обоих на весь мир. Кутунья был очень популярен в странах СНГ. За свою жизнь он написал более 300 песен и записал 20 альбомов. В Мекке прошел сильный шторм, порывы ветра которого достигали 80 км в час. В результате шторма были повреждены несколько зданий, снесены рекламные щиты и металлические конструкции. Власти Мекки решили перевести занятия в школах, колледжах и вузах в дистанционный формат. Шторм привел к перебоям в работе транспорта и электроснабжения. Некоторые дороги были закрыты, а движение общественного транспорта было ограничено. Туркменский боксер Юнус Курбанов объявил, что заключил контракт на свой следующий профессиональный поединок на турнире «Правда Боксинг», который состоится в октябре этого года. Друзья, у меня есть для вас хорошая новость. Я подписал контракт на свой следующий бой, который пройдет в октябре. Скоро мы сообщим дату и соперника, написал спортсмен. Курбанов также поблагодарил интернет-издание «Туркменпортал» за медиаподдержку и свою команду «Гала Спортс Менеджмент». «Это только начало, мы идем только вперед», подчеркнул Юнус. Напомним, что в начале августа Курбанов успешно дебютировал на профессиональном ринге, победив на турнире «Правда Боксинг» российского боксера Дмитрия Андреева. Одно из главных баскетбольных событий года – чемпионат мира скоро начнется. С 25 августа по 10 сентября зрители будут следить за соперничеством молодой сборной США, европейских звезд НБА и других команд, которые борются за путевки на Олимпиаду 2024. Впервые в истории баскетбола чемпионат мира пройдет в 3 азиатских странах – Филиппинах, Японии и Индонезии.
Турнир будет состоять из 2 групповых стадий и плей-офф. Туркменская делегация во главе с председателем Федерации баскетбола Айдокдебердыевым приняла участие в Конгрессе Международной Федерации баскетбола, на котором был избран новый президент организации на срок с 2023 по 2027 годы. Единогласно главой ФИБА стал шейх Сауд Али Аль-Тани, который ранее занимал должности вице-президента ФИБА. На сегодня это все. Желаю вам хорошего завершения дня. Увидимся завтра. И не забывайте, что Туркменпортал ваш самый надежный источник новостей.